Всем доброе утро. У нас утро было дождливое, а сейчас сколько у нас? 10:30. Пошел снег, но он мокрый и не задерживается на земле. Тает. На крыше только он чуть припорошило у соседей. Как-то так. Максик качает себе кресло. Не дает, кричит: я сам! Все сам хочешь. Вот, блин. Давай, я помогу тебе. Давай. Не может. А все равно, оно тяжело. Он трудится. Настойчивый парень. Настойчиво, сильно прям. Давай, я. Давай. Вместе здесь. Легче. Вдвоем веселее, чем одному. Ура! Почти надули, Маська. Давай еще, давай еще. Да не хочет он уже устал, да? Давай я сам туда. Ну сам. Вот ты самостоятельная. Ой, все, наверное, а то он и так. Тихо, тихо, не садись. Тут надо еще посмотреть, что у него там, где оно разрывается. Все ли или не все? А может еще клеем капну? Не надо клеем? Клеем мы испортим, я потом вообще не заклею. А, да? Там же специальные латки есть. Это латки, да? Латки, только латками. Там даже так и написано. И оно крепко, да, делается? Ну, классно. Короче, все, Максика свое кресло. Только ты сильно близковато сел, сынок. Дорогой. Что, класс? О, барон. Все, елка, да. Да, Барсюнчик, наш любимый котик. Блин, так классно. Снег пошел. А мы сегодня просыпаемся, у нас свет вырубили, и до нас дошло дело, короче. У нас тоже света не было. Теперь в ожидании, когда в следующий раз выключат. Что, снег? Класс, снег. Тебе нравится снег? Вот это снег, сынок. Ты первый раз снег видишь? Не, ну ты видел снег, Маська, ну ты был маленький. Ты прям по снегу бегал. Гулять хочет. Ты чудо в перьях. Близко не подходи. С оттуда кидай.
Все, хватит, да? Все, поиграли? Ой, домик сломался. Разрушил? Басик, этот Басик хочет играть. Не хочет? Барсик. Что он натворил? Рассыпал, да? Короче, у меня возникла две мысли. Первая. Ой, ладно. Нет, опять. Коты у нас устроились отдыхать. Барсик и Мура. У Мурки лапка покусана, я не знаю. Короче, кровушка текла. А, он, если видно. Да и собака, наверное, укусила, да? Не знаю, либо кот отмахивалась, она грызанула, либо собака. Маська. Сыночек. С мураными лапами вечно что-то случается. То собака перекусила, то теперь надкусила. Ну, вроде, мне кажется, что это как царапина, что-то типа того. Не сильно так. Зацепила, можно сказать, и все. А я помыла голову, слава богу. Получилось. Попили мы чаек. И что-то забыла заснять. Уже попила. И тогда вспомнила, что нужно было заснять то, что я выполнила 11-й день адвент-календаря. Попить вкуснейший чаек под пледом, или как-то так написано. Ну, под пледом не получится полежать, потому что долго не полежишь, то одно, то другое, то третье, то четвертое, то Максик, то коты, то голову помыть, то еще что-то, поэтому сейчас немного лежу уже, когда попила чай, немножко решила полежать, потом будем Максика купать и уже ложиться спать. Сегодня тетя с дядей приходили, забрали у нас настольную игру, менеджер называется. Сказали, у них свет отключают часто, поэтому, когда не будет света, делать нечего-то, сказали, будут играть. А у меня будет среди дней вот этих вот, среди заданий, какое-то задание типа поиграть в настольные игры. Теперь не знаю, наверное, я именно это задание не выполню. Сынок, открой папу, пожалуйста. Макс. Да. Ну и, короче, именно в этот день, скорее всего, не получится мне выполнить.
Ну, а так в целом день прошел спокойно. И как-то по-уютному, по-домашнему, по-семейному. Вот я такой человек, как ближе к домоседству. Мне так уютно дома с семьей, когда все дома, Максик, папа, мне так хорошо. Здесь еще тети, дяди приходят, пьем чаек, они еще конфетки вкусные принесли. Мы попили чаек, Мурашка идет, коты на месте. Мурашка. Мы ее решили сегодня не выпускать. Она у нас постоянно выбегает на улицу по ночам, куда-то и бежит. А сейчас мы ее не хотим выпускать из-за ее лапы. У нее то с одной лапой проблема, то с другой. Маська, отойди от телевизора, сынушка. Не надо так близко смотреть. Помогите. Мася, ты сначала игрушечки собери. Там же некуда вытаскивать те мягкие игрушки, когда тут все разбросано. Играйся, сынок, фигурками. Мурочка, идешь ко мне? Ярослав пошел купать сыночка. И будем потихоньку ложиться спать. Мурушка уже устроилась, кошечка наша. Ты Мурушка. Ты моя солнышко. Мурушка. Наша любимая фурчалушка. У нас все коты фурчат, да? Ты моя... Лежи, лежи, солнце наше. А Барсик решил в холле побыть. Выбежал, попросился и выбежал в холл. Пусть там спит тогда. Потому что Барсик обычно заигрывает с Мурой, а Мура фырчит. Барсик маленький, он хочет играться. А Мура, ну, ей сколько уже, лет 7 ей. А Муре не хочется играться. По крайней мере, с Барсиком точно. Поэтому она на него хычит. Ну хорошо, всем спокойной ночи. Увидимся с вами завтра. Пока-пока.